Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Александр Роллот. Скандинавские странствия. Алька, Егорка, тащите дневники. Будем решать важнейший вопрос. Приглашать на Новый год Деда Мороза или пусть себе гуляет по добру, по здорову? Полина Марковна, или просто Ба, демонстративно водрузила на нос чиненные-перечиненные очки. Сколько уж раз предлагали заказать новые, но она ни в какую. Привыкла к этим, а на сэкономленные деньги лучше внуков побалую. Сын и доча с явной неохотой и насупившись полезли в ранцы. Опасаться им было нечего. Не отличники, конечно, но, как говорится, твердые хорошисты. По географии 4? Отец, ты это безобразие видел? Бабуля демонстративно протянула мне журнал и обратилась к детям. Потомки, как будете сие безобразие объяснять? Училкам материал того неинтересно. Егорка выступил вперед, по-мужски заслоняя собой сестру. Только картинки показывает, даже киношку ни разу не включила. Бабуля закрыла итоговые ведомости и вернула дневники. С минуту сидела молча. Потом молвила: в мое время, после страшной войны, учитель на школьной доске мелом сам контуры стран рисовал. Да на заплатанном глобусе их показывал. И ведь добился своего. Запомнила крепко-накрепко, где страна Скандинавия находится. Правда, за всю жизнь в тамошних заграницах так побывать и не довелось. Это не страна, а историко-культурный регион на севере Европы, охватывающий скандинавский полуостров. Вставила свои 5 копеек Алька. И еще там Ютландия и прилегающие острова, дополнил Егорка. Ишь, грамотеи выискались. Родную бабушку перебивать гораздо. Тогда в полугодии почему такое четверошное безобразие творится? Надо шепнуть Деду Морозу, парировала Полина Марковна, почему-то повернувшись ко мне. Помнится, этот старец в тех северных районах обитает. Вот пусть и поможет подтянуть успеваемость некоторых плохо воспитанных деток. Не будем показывать пальцами. Январь 2008 года. Ура, ура! И еще раз ура! На Новый год Седобородый положил под елку не банальные машинки и куклы, а 3 ярких книжечки, в коих аж на 3 языках сообщалось. Некто с именами Алька, Егорка и их папа отправляются в путешествие в дальние страны. А именно, через Финляндию в Швецию, дабы не по картинкам и фильмам, а собственными глазами посмотреть, что у них там и как. Только в порту финского города Турку я сообразил, что билеты на огромный пароход, следующий в Стокгольм, в спешке были куплены без включенного ужина и завтрака. Для меня поголодать полсуток не проблема, но дети целый день носились по Хельсинки, потом спали в теплом и уютном автобусе, напрочь позабыв, что в мире существует питательная субстанция, именуемая едой. Пара бутербродов с вкуснейшей рыбой не в счет. Can I purchase on the ship? Oh, sorry. I wanted to tell you if you can pay for the dinner and breakfast directly at... Могу ли приобрести на корабле... Ой, извините. Я хотел сказать, можно ли рассчитаться за ужин и завтрак прямо на... Вспоминая английские слова, попытался я поведать о проблеме дородной женщине, проверяющей наличие посадочных талонов. «Мужчина, не морочьте голову!» С сильным прибалтским акцентом ответила та. «Можено! Это же Европа!
20 евро за вас и по 10 за каждого киндера. В то окно и не задерживайте очередь. Как-то по-советски быстро решила она проблему, всем корпусом подталкивая нашу команду вперед. Вы видели, чтобы из футбольного поля сварганили ресторан, да еще и самообслуживание? Да. Все пространство от одного борта до другого занимала еда. 5 десятков огромных лотков с салатами и столько же с мясными и рыбными деликатесами. Но мой наметанный глаз уперся в сверкающую бадью, и очи тут же отказались пялиться на что-то другое. В сосуде, переливаясь оттенками красного цвета, возлежало ее величество икра. В это невозможно было поверить, но каждый желающий мог подойти и безнаказанно хапнуть сколько душе угодно. Моей было угодно завладеть таким количеством, которое сразу бы окупило, конечно, по нашим расценкам, 40 евро, потраченные на приобретение входных билетов в это царство обжорства. Знаете, как местные жители лопают красную икру? Не так, как русские. Для них рыбьи яйца никакой не деликатес, а повседневное кушанье. Скандинавы называют сие блюдо мяти и подают в любой точке общепита. Икру банально смешивают с тертым сыром и нарезанным луком, после чего заправляют густой сметаной. И вовсе не бр. Сам пробовал. Вкусно. Пока мужская половина нашей семьи наслаждалась разнообразнейшими первыми и вторыми блюдами, женская часть, то бишь Алька, исчезла. Совсем. Первым местом, куда я помчался, наказав сыну ни шагу не делать из рая Винни-Пуха и Пятачка, был магазин Duty Free, то бишь беспошлинная торговля в нейтральных водах. Там имелось много чего, но дочи не было. На верхних палубах с панорамным видом на море тоже. В каюте аналогично. Осталось одно – срочно искать капитанскую рубку и заказывать объявления на всех языках. Мол, пропала русская девочка по имени Аля, одета. Только вот где отыскать этот заветный капитанский мостик? И поймет ли Кэп мой английский на базе советской высшей школы? Прежде чем отважиться на такое, решил надежно спрятать оставшиеся, то есть сынулю. Запереть чадо в каюте. Егорка не сопротивлялся. Поскольку после обильного угощения ворочать языком сил не осталось, пацан молча указал пальцем в сторону еще одного неисследованного зала с интригующей надписью над входом. Desserts. Мое, перепачканное множеством кремов сокровище, обитало именно там. Алька печально сидела за дальним столиком в окружении несметного количества недоеденных пирожных и прочих сладостей. Стокгольм. Рабочее общежитие автозавода, спешно превращенное в туристическую гостиницу. Детвора! Есть два варианта нашего дальнейшего времяпрепровождения. Первое. Встаем ни свет ни заря и отправляемся за 300 км в логово, то есть, я хотел сказать, в жилище Санта-Клауса. А затем вечером столько же километров едем обратно. Второе. Хорошенько выспавшись и плотно позавтракав, отправляемся изучать столицу королевства Швеция. И, может, даже увидим настоящего короля. Или, на худой конец, королеву. Голосуем. Кто за первое предложение? Решено единогласно. Садимся на электричку и... Договорить не успел.
Дети спали, дружно посапывая носами. Полдень. Центр города. «Мы хотим есть!» Алька дернула за рукав брата, который никогда в жизни самостоятельно такой фразы не произнес бы. «Но мы же в знаменитом музее имени самого основателя главной премии. Здесь столько интересного! Вот, например...» Доча не дослушала. Она упорно тащила меня в сторону вкусно пахнущей двери с табличкой «Кафе в музее Нобеля». «Вы знаете, тут каждый стул подписан лично лауреатом. Не желаете убедиться?» Официант лучился, как только что изготовленная нобелевская медаль. Вкушали мы неповторимое нобелевское мороженое. На что-то более существенное у финансового директора, то бишь меня, тугриков не хватило, ибо цены в этой точке общепита рассчитаны исключительно на обладатель знаменитой премии. Месяц спустя. Дочь, подпрыгивая от радости, торжественно раскрыла дневник и продемонстрировала бабушке пяху по географии. «Это за Африку!» После чего повернулась ко мне и выпалила на одном дыхании. «Пап, а как ты относишься к Занзибару или к Танзании в целом?» «В Африке акулы, в Африке гориллы, в Африке большие злые крокодилы». Машинально процитировал я классика, думая о Деде Морозе. Вот интересно, а летом он турпутевки под деревом часом не оставляет? Для проекта «Мы есть» рассказ озвучила Анна Кривошей. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.